Песня звездной рекою льется небосвод. Песня рисует картину раннего утра, трепетного, хрустально чистого, когда еще видны звезды и уже близится восход. В этой удивительной атмосфере происходит встреча с чувствами героев, такими же нежными, как свет звезд в утреннем небе, и такими соединенными и сильными, как наступающий рассвет. Это произведение наполняет душу восхитительной красотой раннего утра и звездной высотой чувств героев, смело и счастливо постигающих суть любви. Идя вслед за поэтом и феей по элегии любви, можно прочувствовать сюжет, ощутить диалектику чувств героев. Это первая песня, которую они исполняют вместе, в унисон, соединенными голосами, даря счастье слияния сердец, вместе воплощающих мечту.